Меня зовут Олег, я мобилизированный из 72-й бригады. Четыре дня приехал оттуда. Что хочу сказать. Мужики, вы делаете там правильное дело, не, раз, не разочаровывайте. Все нормально, перенесем все тяготы службы. Стойка. Что хочу сказать именно людям. Камыш-заря, Волноваха, Мариуполь, Милекина, не буду называть Донецк. Не буду называть фамилии, потому что имена я вас всех помню, знаю, потому что вы, я знаю, вы делаете свое ну, хорошее дело и под, действительно под страхом смертной казни. Хочу сказать всем этим людям, неважно, которые меня знают, которые подошли к солдату, сказали хорошее слово, дали бутылку воды, там принесли покушать, неважно, сигареты, вам всем большое-большое спасибо. От семьи... От, да, от всех солдат, от матерей всех. Э, хочу сказать, что действительно вы, чем больше вы подходите, чем больше мы понимаем, что мы действительно украинская армия, которая находится на своей земле, мы не оккупанты, как говорят российские СМИ. Мы делаем благое дело, мы действительно вас всех охраняем и стараемся вас оградить от этого насилия и беспредела. Что хочу сказать командирам: берите войско в руки, чтобы оно было действительно мобильное, способное воевать. Требуйте от вышестоящих обмундирования и все остальное. Что хочу сказать людям в Белой Церкви: большое спасибо за каждую скинутую гривню, вот можно показать за кусок мыла, носки, трусы, неважно, что, что человек смог дать, оно там доедет, может не всем, может не всегда, но оно попадет туда. Благодаря вот людям, которые сидят вокруг. Что э -э, еще хочется сказать? Ну вообще ну, большое спасибо. И это все еще надолго, поэтому них них чтобы никто не ждал короткого конца, вот и надо крепиться и держаться. <р Claro>